Сан Саныч готовит автомобиль. Здравствуйте, товарищи. К разбору. Снимаем защиты, откручиваем глушитель. Поддончик вот этот вот, который нам... Вот этот вот сейчас поддончик, крышечку открутим, чтобы нам, когда машина будет стоять на земле, снять поддон. Потому что, ну, подъемник занимать тоже нехорошо. Привет всем, парни! Начну с вопросов. Что там по Акуре, да, там люди спрашивают. Акура. Сегодня только дождался датчик АБС. Поставили датчик АБС на нее. Прокатились по территории. Проверили работу АБС. Проверили, что лампочки не горят никакие. Ну, там разваленный датчик детонации. То есть вот эта пластмассовая часть отломана от металлической, которая вкручивается в блок двигателя. Вот, еще ждем датчик детонации, потом обратно впуск надо разобрать, он в развале цилиндров стоит. Вот. И потом подытожу уже по этой машине, расскажу. Ну вот машина уже 3-ю неделю или 3 недели стоит, как бы просто в ожидании деталей. А УАЗики залетают, вылетают, залетают, вылетают. Вот. Напомню, кто недоумевает сейчас, почему мы разбираем. Мы сейчас снизу все освобождаем. Сан Саныч что-то головоломку создал. Ладно, сейчас достанем. Да, ее согнуть можно, если что. Потом выровняем. Вот. У этого автомобиля под нагрузкой стук двигатель. В двигателе какой-то стук. Сегодня мы снимем башку. Возможно, даже достанем поршни и разберемся, поймем, что стучит. Кто не видел видео по стуку этого мотора, там, не знаю, я попробую ссылочку оставить в описании. Вот, там, где именно в этом моторе выявлен характерный такой стук поршня в перекладке. Но человек же поехал к официальному дилеру. У него еще не кончилась гарантия, то есть вот-вот кончится. Дилер 2 дня продержал машину, и официальный дилер сказал, что это стук ГРМ, то есть механизма ГРМ. Вот. Это официальный дилер сказал. Причем этот стук же только под нагрузкой возникает. Какое отношение к нагрузке имеет как бы механизм ГРМ? Механизм ГРМ у нас крутит распредвалы. Он предназначен, чтобы обеспечивать постоянную синхронизацию коленвала с распредвалами. Для него важно только либо это набор оборотов, либо сброс оборотов. То есть вот ГРМ себя может вести по-разному вот при этом. То есть либо мотор раскручивается, либо он скидывает обороты. Вот это 2 как бы режима у ГРМ. Ну, еще есть 3-й режим. Это холостой ход, где, конечно, самые большие крутильные колебания испытывает. И, как правило, на холостом ходу мы слышим лязг цепи, выявляем дефектную работу натяжителей, выявляем, если у нас где-то сломан какой-то башмак. Вот. Так что, друзья, наверное, харем мне трындеть. Сейчас мы разбираем все снизу, перегоняем автомобиль и разбираем все сверху. То есть снимаем головку блока. Неси сюда. Дай. Дай. Вот такой надо целый принести. 1 метр нужен, понял? Все, вали, ищи. Метр неси сюда. Дай. Ну что, я же сказал тебе черный патрубок принести. Что ты красное от черного не отличаешь? Неси сюда. Дай сюда. Да, вот с этим у нас проблемы. Найти найдет, но не принесет. Так, ну машинку перегнали. Сейчас Сан Саныч разбирает ее тут снаружи.
Вот, а я пока поменяю вот на таком автомобиле патрубки охлаждения. Потом нужно будет сделать манипуляции с ручником в барабанах. То есть механизмом ручника развести барабаны. Потому что владелец привез новые колодки. Говорит, надо менять. Хотя пробег у машины 34 тысячи. Какие там нафиг новые колодки? Говорит, тянули тросиками. Вот. Ничего не помогает. Не могут не развести. Там мучили эксцентрики. Машинка такая любимая, ухоженная. Вот тут такая вот защита. Защита бампера от низкой травки стоит. Просто если чем-то серьезным упороться вот этой трубой, ну это получат и фары, и крылья, и весь бампер подпрыгнет. Вот. Вот такие вот у нас ухоженные моторчики. Тут просто глаз радуется, когда такие машинки приезжают. Вот. Ну и тут тоже такой моторчик. Пыльный. И все. Кстати, эта машина в основном у дилера ремонтировалась. У меня ставились диагнозы, а ремонтировалась у дилера. И тут, ну, как бы мы уже не будем заострять на этом внимание. Там, где нужно 2 болта, там и 1 пойдет. Там, как бы, где нужно 4, там на 2 нормально держится. То есть, ну, такой дилерский почерк, как бы. Который, в принципе, облегчает процесс демонтажа. Вот, парни. Вот так вот у нас все веселенько получилось. Под капотом. Собака притащила шланг, но все равно немного в цвет не попало. Вот, и пока я менял патрубки, Сан Саныч убрал провода с мотора, снял выпуск, вскрыл мотор. И сейчас мы сделаем замер утечек. Ну, я хочу просто посмотреть до ремонта и после, потому что я чувствую, мы будем доставать поршни. Вот. Ремонт производился до этого официального дилера. Видите, парни метят крышки, все правильно. Но дело в том, что они уже помечены вот здесь вот. 1, 2, 3, 4. Ну, возможно, у кого-то со зрением плохо, они, короче, ну, перемечают. Вот. Все, сейчас мы померяем утечки и будем, нам осталось, в принципе, слить антифриз, скинуть ГРМ с валами и снять ГБЦ. Так, друзья, у нас первый цилиндр верхней мертвой точки, кулачки у нас в стороне от гидротолкателей, клапана закрыты. Давно что-то я пневмотестером не пользовался. 0. Здесь 0. Здесь у нас двоечка. На двоечке работает у нас. Он мотор не прокручивает. Но тем не менее приспособились им работать нормально. Куда дует? По-моему, в поддон. Да? В поддон дует. Причем стрелка себя видел, как вела? Сначала дальше отошла, потом раз туда. То есть что-то с кольцами у нас происходит еще. Скорее всего, вот позиция поршня имеет значение. То есть юбка у нас маленькая, узенькая. Вот. И под давлением поршень, видно, шевельнулся, и кольца стали плотнее. Но это тоже нехорошо для инжекторного мотора, потому что у нас получается в цилиндре всегда разная компрессия. Третий цилиндр у нас. Вот. А когда у нас в цилиндре разная компрессия, у нас электроника, блок управления с ума сходит. Потому что порог детонации скачет постоянно. Ну, тут тоже меньше 40, уже как бы. Но если вот эти показания по утечкам будут ровные по всем цилиндрам, мотор будет нормально, ровно работать. Но я же говорю, что... О, видел?
Вот, то есть, ну, какая-то мистика происходит. Угу. Я подозреваю, что поршни себя сильно просторно чувствуют в цилиндрах, а с кольцами все нормально. Так, у нас 4-й цилиндр приготовлен с закрытыми клапанами в ВМТ. Ну, 4-й, один из самых бодрых. Ну, плюс-минус то же самое. И остался у нас 2-й. Так, друзья, надеюсь, уже все поняли, что дело попахивает очередным блокбастером сериальным. Потому что ремонт этого автомобиля растянется на несколько выпусков, на несколько роликов. Самый интересный будет следующий ролик, где будут замеры производиться. Ну и 2-й цилиндр у нас. После ремонта должно быть значение ниже 20%. Вот. И то, как бы, после ремонта сразу мерить утечки, ну, не совсем корректно. Можно, конечно, это сделать, можно померить, но картины корректной не будет. Надо дать мотору несколько моточасов поработать, чтобы, ну, кольца уселись хорошо, в цилиндрах встали, подпритерлись, так скажем. Вот, нашли свое место. Клапана, чтобы приработались к седлу. Потому что все равно клапана, например, прирезаешь фаски и притираешь клапана. Ну, не то чтобы притираешь, в основном притирку мы используем как проверку качества прирезки, так скажем. Трем просто, чтобы посмотреть, где пятно. Вот. То есть все равно эти все процедуры с седлами, с клапанами, они делаются на холодную. А мотору надо приработаться, когда он хорошо прогрет, когда клапана в своей рабочей температуре. Все равно клапан, он при температуре, он меняет свою геометрию, и поэтому он должен немножко как бы к седлу приработаться. Но тем не менее, вот сколько вот делали бошки, вот после ремонта буквально пару раз машину прогрел, меряешь утечки, они, вот как я говорю, они до 20% где-то, ну от 15 до 20, не больше. Так, друзья, тут дошло время до ручника. Сейчас немножко мы от той машины отвлечемся, где башку снимаем. Видите, ржавчина? Вот, скорее всего, там внутри кто-то кого-то пилит. Ну, либо жарит. И классическая ошибка, подтяжка ручника была тросиками. То есть эти кулачки, вернее, рычажки вывернули, а толку нету. И вот смотри, я кручу барабан. Смотри, сколько беспонтового хода. Вот. И у нас вот здесь вот уже, а ну, Санька, дай аккуратно. И у нас вот здесь вот здесь, вот, поврежден пыльник. Потому что вот этой вот стенкой он уже упирался в этот болт. То есть, ну, люди упорно не хотят как бы, ну, изучать механизм, а тянут как бы, ну, интуитивно, что, ну, слабый, натянем тросиками. Вот, Сань, сними, сейчас я сдерну барабан. Так как у нас ржавчина, возможно, барабан будет сходить очень плохо. Тут болты уже, винты вернее, уже получили с молотка из пневмозубила. Теперь они пойдут полегче, конечно. Откручиваем тем, что в голову приходит. Вот. Ну, посмотрим. Пружинки все на месте, солдатики на месте. А чё ж он такой ржавый? Вот. И вот этот механизм, который у нас ржавенький, может быть, как-то машина стояла? Непонятно. Непонятно. Владелец привез новые колодки, но тут, смотрите, тут колодкам еще. Они еще работать не работали, жить не жили. Вот, они просто никогда нормально не работали. Вот.
будем все это дело исправлять. А всего лишь надо нам спровоцировать вот этот клинушек, я уже неоднократно показывал. Вот, чтобы пружинка его вверх стянула, ой, вниз протащила, он раздал механизм ручника. Вот, и у нас, вот смотрите, свободный ход. Я рычажок двигаю, а колодки особо-то и не шевелятся. Вот, сейчас покажу, как это, сейчас спровоцирую, вот это тут. Можно даже сразу его. Короче, надо колодку вот эту отогнуть от вот этой вот штанги. Сейчас надо что-то взять более подходящее и сделать это. Ага. А он закис. Он закис там, да. Ну ничего, мы его сейчас это взбодрим вот с этой стороны. Пошел. Ага. Вот так вот. Хорошо вышел. Вот. И он там сам найдет себе место. Вот. И теперь двигаем рычажок. И у нас, смотрите, сразу движение на колодках появилось. Чуть только рычажка касаешься. Вот. И нужно сейчас примерить барабан, чтобы барабан нормально одевался. В принципе, вся регулировка. Что, ты снимать еще готовишься сейчас? Снимаю. Ага. Давай. А я думал, ты на паузе. Барабан. Ну, сильно раздал. Теперь, чтобы нам немножко уйти от этого, нам нужно взять вот в этот клинушек вот так вот. И снизу вот так вот чпоньк его. Еще чуть-чуть надо. Борщинул Макс. Почти назад вернул, по-моему. Ну, сейчас посмотрим по работе. О, раз. Все. Закручиваем, собираем. Так, парни, а вот эта регулировка на тросиках, она у нас нужна только для того, чтобы выбрать свободный ход тросика. Ну, чтобы он был подтянутый, чтобы он всегда был в готове у нас. Потянуть механизм, который находится в тормозных барабанах. Не более. Натягивать тут сильно не надо. Просто выбрали, даже вот вручную я докрутил. Все, выбрали свободный ход тросика. Все, на этом все, хватит. Ничего тут подтягивать. Можно подтянуть, прокручивая колеса. То есть, чтобы мы не поджали ручник, чтобы они вот так вот легко у нас крутились. И еще владелец, так как эта машина впервые у нас, вот, она обслуживалась официального дилера, ну, у других ребят, как бы, грамотных. Вот. Владелец жалуется, говорит, у меня люфт в редукторе, в главной паре. И говорит, машина дергается. Вот я сейчас, смотрите, сколько этого люфта. В принципе, его немного. Его вообще, это минимальный люфт, как бы больше он не нужен. Вернее, меньше он точно не нужен. Вот. А проблема вот этого дергания, это, скорее всего, прошивка блока управления. Вот сейчас как раз владелец подошел, мы у него спросим. У вас блок управления прошит? Да, не знаю, нет, не прошивал. Не прошивали? Вообще не трогал. Не трогали? Мне просто интересно, что я дедал, когда я купил, Ага. на провод закладываешь его, там 40-45 начинает включаться хуйня и трещится уходит.
Затормаживаю, бля. У вас в редукторе в главной паре люфт минимальный. Минимальный. Еще один вопрос сейчас расскажу. У меня была она некрасовская, бля. Тоже обратился, он подняли, залез в ущерб передачи. Он начал дергаться, я передачу крутил, и, как обычно, первый 46, он трясется, я нахуя эту девушку? Ага. Он трещит весь сил, бля. Дело в том, что вот эти дергания, они, скорее всего, у вас связаны либо с педалью, каким-либо образом, может, в педаль кто-то лазил. Газа, бля, да? Педаль газа, да. Вот Потому это, что у вас, скорее всего, машина на педаль газа нервно реагирует. И вы, когда тонко дозируете газ, вы не можете плавно это сделать. Вот в чем А проблема. была же падает. Это просто бывает, вот такая уже ерунда бывает, когда заливают в блок управления прошивку, якобы сейчас мы получим кучу мощности, смотри, мужик, как будет классно. А выглядит это на самом деле так. Убирают в блоке управления, убирают запаздывание. Там специально сделано в программе, чтобы машина с запаздыванием реагировала на педаль газа. Таким образом, у вас машина не реагирует на... Вот по кочкам вы едете, а нога-то трясется на педали. Вот машина перестает реагировать на вот эти вот, на вот эту тряску. И когда вы уже нажимаете, она с небольшим запаздыванием поехала. А вот этот промежуток убирается. И когда человек первый раз садится в машину ехать, вот, он только нажимает, а она аж сразу подрывает. Думает, блин, нифига себе, как она рвать стала. А что будет, если я до конца нажму педаль? И приходит время до конца нажать педаль, а там ничего. Ну, я когда Вот так еще, вот. еще внимание Сейчас я обратил. покажу. Ну и, друзья, откручиваем мы головку блока. И что-то как-то она легко откручивается. Без щелчка. Без ничего. Может, просто приклеенная была. Вот она. Вот так вот болты крутятся. Вот этот еще не трогали. Вот она. Ну, момент вроде одинаковый. Но интересно мне. Может быть, у того, кто ставил эту бошку. О, вот тут с щелчочком. А он удобный. Он это, динамометрический ключ, наверное, такой, которым легче закручивать. А тут опять нету щелчка. Ох, как мне стыдно перед мужиками. Сейчас видос закончится на самом интересном месте. Ладно, они простят. Следующий будет интересный. О, тут прокладка еще на выпуске. Сейчас зацепится. А, да-да-да. Ага. Оба-на. Чпоньк. И что мы видим? Ну, в принципе, клапаночки у нас все красивенько. Смесь у нас одинаковая была. Ну, по свечам видно было, что прям все нормально. Да. Просто, ну, даже вот во втором нагарчика чуть-чуть больше, чем в остальных. А так, как братья-близнецы, ну вот какое-то пятно, кстати. Хотя, может, отсюда что-то капнуло. Посинел А, чуть-чуть. да, да. Да, это ерунда. Ну так-то ничего, а ну пойдем, Сань, пошли поршни. Да, самое что интересное. Что стучало? Так, сейчас прокладку снять. Ты смотри, даже прокладку никто не отрубил. Обычно от дилера рубленые прокладки уже приезжают. Видео видно, Сань? Видно. Такой люфт это ерунда. А если вот так вот на прокручивание, ну вот смотри, крутится. Немножко крутится поршень. Вот так вот он не должен делать ни в коем случае. Так, четвертый. А вот четвертым не могу так постучать. А первым могу. Первый, да, звончик. Что-то сейчас. Сейчас мы назад отъедем. Сейчас опять кто-нибудь нельзя крутить коленвал назад.
Можно. Да. А когда глушишь, он нифига назад не отъезжает, да? Так, Сейчас, Алексей, секунду. вот, второй. Вот он. О, Во втором, видишь, и маслечко. Маслечко вот здесь из торцов. Она прокручивание крутится? Да. Едва, но есть. То что-то они все как, я не знаю. Так, а ну-ка дай-ка я телефоном как раз и посвечу и сниму. Хон. Ну, хон вроде как присутствует. Но все равно, друзья, завтра будем доставать. В четвертом он вообще жирнючий хоняра такой. Будем мы доставать поршни и мерить их по юбкам. Расскажем, что такое абсолютные замеры и относительные. Вот. Так что, парни, извиняюсь, что такой формат съемки. То есть можно было, конечно, весь ремонт в один ролик, но это долго. То есть долго не снимать, не выкладывать ролики, как бы. Как вам сказать? Немножко неудобно мне. Я делаю, как мне удобно. Вот тут уж. Опять небольшой сериальчик будет. Завтра мы скидываем поддон, откручиваем шатуны и поршни вылетают у нас. Будем мерить эллипсность цилиндров и по юбкам поршней и стараться понимать, какие там зазоры. Что же все-таки тарахтит. Все, друзья. Всем всего хорошего. Ждите новых видосов. Кто не хочет, тот не ждите. Кто хочет, кому понравилось, ставьте лайки. Кому не понравилось, не ставьте. Ставим дизлайки. С вами был Макс, Саня, Владивосток. Парни, всем пока.